Вот такой звук. Я думаю, это цепь. Сейчас будем менять. Для начала снимаем верхнюю подушку, всю мелочевку, все вокруг, потому что будет сниматься крышка. Потом открутим вот этот кронштейн. И придется снять гидроусилитель с той стороны. Самое сложное будет. Потом будем снимать нижнюю подушку, чтобы двигатель вот так вот у нас двигался. Вверх-вниз мы могли, чтобы все открутить болтики. Дальше здесь снизу масло сливаем. Потом мы его обратно зальем, немножко отфильтруем. Здесь нужно снять подушку. Снять вот это, все, открутить. Открутить надо шкив коленвала. Если у вас мощный пневмогайковерт есть, им откручиваете. Если нет, то я делаю петлей. То есть петлю на ремень. Это у меня есть видео. Из петли сделаю и откручу этот. Затем съемником, есть продаются такие специальные съемники. Сюда вкручивается 2 болта, здесь планка, сюда давится и снимается шкив. Все просто. О, здесь все просто. Ну, здесь гайковерт очень мощный. Отлично, не надо с бубном танцевать. Далее. Вот, головка на 19, на рычаге. Это мы выключаем натяжитель и снимаем ремень. Вот такой вот есть съемничек. И болтики под него. Ставим. И все. Ну, у нас вот так. Одной рукой все делаем. Главное правильные болты сюда вкручивать, а то бывают разные резьбы. Все, вот так вот он выдавливает. Заодно мы узнаем, откуда у нас здесь масло. Я знаю, это скорее всего с гидрача. Сейчас снимем гидрач и посмотрим, что с ним. Вот какая цепь. Конечно, она болтается. Отсюда и стук. Чтобы снять натяжитель, вот он так стоит, вон там. Пол длинный, упирается в лонжерон. Приподнимаем двигатель немножко, откручиваем его. Потом поворачиваем, вытаскиваем болт, и уже вниз натяжитель падает. Вот этот. В принципе, его, когда подшипник менять, тоже не просто снимать. Придется, скорее всего, подушку откручивать. Гидроусилитель откручиваем в нижнем положении, когда двигатель внизу, он лежит на этом. То есть откручиваем сначала через это отверстие один болт, потом через то второй. Все впритык и очень непросто. Все два этих открутил они, и это теперь надо снять гидрач. Все впритык. Еще когда будете снимать вот эти все с герметика, убедитесь, что все откручено. Если она очень трудно идет, то значит вы какой-то болт не открутили. Просто не заметили. На 10 раз надо все проверить. Так что если она плохо идет, то это 100%, что где-то остался болт. Можете сломать. Забиваем снизу вот сюда какой-нибудь острый нож. И потом в щель уже отверточку. И постепенно туда осторожненько забиваем, он отходит, чтобы не повредить поверхность. Взводим натяжитель.
Как взводим? Я вот сюда вот жму, этот отвожу, вот сюда немножко и постепенно его проталкиваю, шевелю. Не знаю, может правильно, может нет. По совмещению здесь все очень просто и примитивно. На цепи есть 3 метки, на звездочках есть это и снизу. Снизу на звезде вот. То есть просто точки совмещаются с этим. Ну потом, конечно, еще раз проверим. Коленвал можно провернуть. Просто снять цепь и коленвал провернуть вот это. Ну смотрим, чтобы клапана с поршнями не встречались. Ну то есть если усилие не проворачивается, значит встретились. Значит чуть-чуть поворачиваем распредвал. Все. Сейчас поставим. Вот у нас совмещена. Совместим и соберем. Вот как он работает после замены цепи. Ну, стука нет вот этого брякания. В общем-то он работает тише, но провал остался. То есть дело сейчас здесь не в цепи уже, скорее всего. Ну, как бы работает тихо, нормально, но при нажатии на педаль газа у меня есть провал, мне это не нравится. Может быть он так и должен работать, но нет, не должен, я знаю. Так машина не должна ехать. У меня есть предположение, что проблема вот в этом клапане не VTI. Потому что я делал Nissan, я раза 4 перебирал ему двигатель. Вот как раз эту проблему решал. Все в итоге решилось заменой клапана VTI.